фото. Похоже на спичку. Похоже на спичку реально. Но я хочу спросить разрешение у хранителей огня, инструкторов. Мы уже можем потихонечку выходить? Да, я сейчас скажу, кто может выходить. Вот они будут хранителями огня, они будут показывать, насколько близко можно приближаться к костру. И я сейчас первыми разрешаю выйти на эстраду именно ребятам с вожатыми дружины. И, пожалуйста, проходите, находите место, где вы со своим отрядом и со своим вожатым, а может быть соседним вожатым, будете сейчас, ну, действительно, зажигать.